Значит, чтобы не было травм, цель профилактики. Значит, э, в нашей школе, в э, этому направлению работают три кружка. Один кружок – для здорового жизни, второй кружок э, – инспектора, юный инспектора ДАИ, и третий кружок – это дружина юных э, пожарников. Значит, с вами сегодня выступят ребята из э, кружка э, дружина юных пожарников. Значит, вот мы пришли тестики, э, значит, где показана работа э, наших кружков. Э, значит, чем ребята занимаются? А там медицинскую помощь, значит, можно делать противогазы, э, рисуют, делают перевязки, делают э, разные э, узлы, завязывают, значит, плюс выступают э, на сцене, значит, мы ходим на... Э, экскурсии, пожарную часть вот, были. Значит, встречались с работниками пожарной охраны. Также ребята могут э, свободно владеть, э, они тушителями. И э, последние утопающие. утопающих. Значит, э, плюс, как же мы выступаем еще в школьных мероприятиях на э, разные поселки. Значит, этот сцентинг сделал совместный и с участниками э, юных секторов э, движения. Значит, сегодня э, мы э, вам покажем следующ, следующие фрагменты. А в связи с тем, что э, осень затянулась, теплые, вы видите, что по посадкам резополосам очень много э, грибов. А эти люди ездят, собирают эти грибы. Чтобы избежать отравления, значит, наши учащиеся, э, как-то, Данил, значит, вам расскажут, какие же несъедобные. Чтобы вы обратили внимание, запомнили на них, их, и э, ни в коем случае не срывали. Потом э, я буду объяснять, что там дальше. Ну, хорошо, мы пойдем потихонечку к Поэтому внимательно слушайте, запоминайте, и постарайтесь э, чтобы вы запомнили это надолго, когда на все оставшиеся Потому что сейчас очень много детей нравятся грибами, и поэтому надо следить за <для> Как сказал Александр Владимирович, ну, сейчас очень много ядовитых и несъедобных грибов. Ну и вы должны хотя бы несколько из них знать. Ну, к примеру, желтый гриб, несъедобный из-за своего горького вкуса. И поэтому он несколько ядовит. Растет в июле, с июля по сентябрь, по сентябрь, в песчаных зонах хвойного леса. Но его очень легко спутать с белым грибом. Но его можно отличить по сетчатому рисунку на ножке и по красно-бурому красно слою. Перечный гриб. Но он несъедобен из-за того, что он слишком острый и вызывает веткий запах. Ну... Его можно определить по его форменной шапочке и по едкому неприятному запаху. Ложный опенок. Ну, несъедобный из-за неприятного вкуса и горького запаха. Иногда случается отравление и вплоть до летального исхода. Эти грибы растут как и опенки осенние. То есть они растут на пнях, а также могут расти на мхах. Их можно отличить по трубчатым, по сине-трубчатым шляпам. Ложная лисичка. Ну, раньше этот гриб считался ядовитым, но исследования доказали, что это не так. Ну, из-за того, что он слишком твердый и затеревенелый, он не обладает тем, теми качествами, которые должен обладать гриб. Но его очень легко спутать с лисичкой обычной. Но если вы знаете, что у лисички обычно белый цвет, то у лисички ложный, то есть желтый цвет или же оранжевый цвет. Мухомор. Мухомор – самый ядовитый гриб из всех, которые существуют. Но его очень легко отличить по характерной шапочке. Красной шапочке с белыми хлопьями. Этот, этот гриб может привести к летальному исходу. Но его можно узнать... У него диаметр шляпки примерно от 10 до 20 сантиметров. Ну, он вызывает едкий запах и может сразу парализовать человека. Бледная фаганка. Очень ядовитый и смертельно опасный гриб. Ну, имеется сведение, что этот гриб растет в западных областях. Хотя находятся такие грибы, которые растут и в центральных. Ну, их можно определить по характерным шапочкам и по трубчастым каналам. Белая поганка. Они очень похожие на белые грибы. Поганка отличается тем, что при надломе на стол столбе он сразу быстро посинеет и начнет краснеть. Что при... у белого гриба такого не случится. Теперь э, перед вами. Э, вышка Кедроговская, которая покажет, э, как необходимо показать, сделать э, э, помощь. Значит, э, с 1 декабря обещают морозы, поэтому вы еще не привыкли, будут замерзшие лужи, начнете кататься на льду, и отсюда пойдут травмы. Но самые мелкие травмы, как правило, какие травмы получаем? Это травмы конечностей. То есть руки, колени, лодки. Значит, сейчас Катя покажет, как необходимо оказать первую медицинскую помощь. Если вы это ну, вам понадобится, и вы в состоянии это сделать. Значит, сейчас мы возьмем мальчика из вашего класса. Ну, давайте да, да, а что сюда? Earthy. и покажем, как сделать перевязку. Ясно? Значит, ну, перевязки нужно так, не слева направо. Перевязки, какие виды перевязок есть, как в перевязывают, грудную клетку, ну и просто грудную, когда просто побеждаешь. Ну, сейчас покажу. Понятно. Но если бинт не, сцелит, если бинт не сцелит, то нужно сначала обработать зеленкой и ожидать денег шестками, имеющие не пластичку. Примерно такой обрабатывать балочкой и использовать такие вот йод или зеленые, Мы просто не будем показывать это, почему? Потому что не выкладывайте лохиника. Понятно? Вот. Значит, обратите внимание, перевязка идет. Смотрите как. Слева направо. Значит, пожалуйста, отойдите на сторону, чтобы там видно, там, а сами Надо быть не супер, так сидеть. Ну, и немножко одними, немножко

Мы завязываем и закрепляем. Это если вы повредили локтевой да, сустав. Сейчас пока второй. Если вы повредили запястье, то нужно. Сначала мы закрепляем и перевязываем восьмерку. вот где начинаем То есть здесь мы из Если вы повредили... Если повредили, то смотрите. Сначала мы закрепляем. Оставлю а удобно заболели, что ли, у вас будет под руками, так как ногу можно было поднять, чтобы удобно завязывать. И делаем переводку. И перевязываем также восьмерку.